Привет, меня зовут Саша Акимов, и сегодня я хочу вам рассказать о полнокадровой беззеркальной камере Leica SL. Только не подумайте, что я вдруг разбогател, на самом деле я все такой же нищий, как и был изначально. На самом деле все камеры на этом канале, которые я обозреваю, 99% я покупаю за свои собственные деньги, и поэтому я не завишу от мнения самого бренда. То есть я могу говорить вообще все, что угодно, все, что мне в голову взбредет, любую чушь, даже если это прям реально полная колесица и бред. Но это мое настоящее мнение, то, что я думаю. В принципе, я, как живой человек, могу где-то ошибаться, могу фактологически допускать ошибки, где-то там в дате ошибиться, в каких-то, не знаю, там сотых мегапикселя ошибиться. В этом я не вижу ничего страшного, главное общее впечатление о камере передать. Последний раз, когда я обозревал Leica, это была Leica X2, и ту камеру я, конечно же, купил за свои деньги. На вторичке, естественно. Но Leica SL я себе позволить просто не могу. Ее я не покупал, мне ее дал на обзор один из моих подписчиков. Очень хороший фотограф, он снимает в основном, конечно, тачки, но получается у него довольно приличные фотографии. Если что, ссылочка на него будет в описании. Ну а я со своей стороны, естественно, не могу отказаться от такого прекрасного предложения. Когда еще выдастся случай с Leica SL побаловаться хотя бы недельку. Камера действительно интересная и отлично подходит под формат вот этой рубрики Battled камера. Камера действительно плоховата в чем-то, у нее довольно странная эргономика, и это самая огромная и тяжеленная беззеркалка на сегодня. Это сейчас, уже не так давно, года так после 2018-го, стартовала настоящая гонка беззеркальных камер, когда все основные производители выпустили свои полнокадровые беззеркалки. Кроме Fujifilm и Olympus. Olympus просто как бы на это пофиг, а Fujifilm вообще сразу пошли в средний формат. Когда в 2013 году Sony выпустили свою первую беззеркальную полнокадровую камеру Sony Alpha 7, это воспринималось как скорее какой-то курьез. Всерьез это, в общем, никто не воспринимал, это скорее было забавно. Sony выпустили какую-то странную камеру. Ха-ха-ха. В то же время полностью отказались от производства зеркальных камер и переключились только на беззеркалки. Такие производители, как Panasonic, Olympus и Fujifilm. И достаточно долгое время в основном они двигали как-то вот эту технологическую базу. Безусловно, Canon и Nikon тоже не хотели особо отставать. Они запустили парочку своих серий беззеркальных, но это было скорее так, для галочки. Даже не то, что в полсилы, вообще едва-едва как-то на полшишечки их запустили. То есть это была у Nikon 1, такая довольно дурацкая серия, я тут ее как-то разгромил в одном обзоре. А у Canon появилась серия EOS M. Она, кстати, ныне пока еще живая, не знаю, мне кажется, скоро ее EOS R серия все-таки поглотит, уничтожит. Кстати говоря, если появится возможность, я какую-нибудь камеру из EOS M серии обозрею. Какую-нибудь компактную версию, конечно, там M200, например, потому что, остальные уже чуть более громоздкие. Самые первые камеры EOS M, они были вообще крайне плохи, прям вообще полное дерьмо. Наверное, только с M5 какие-то более-менее вменяемые камеры у них стали там появляться. Nikon, естественно, были полностью неудачниками с этой своей серией Nikon 1. В общем, главные такие производители фототехники вообще не старались в области беззеркалок. Но Sony, в свою очередь, не давали рынку расслабиться. Они постоянно давили на эту тему и продолжали выпускать все новые и новые камеры. Камеры эти обрастали высококлассной оптикой из G-серии. Также стали появляться от сторонних производителей не особо дорогие объективы, которые заполняли вообще уже полностью все пробелы в фокусных расстояниях. Казалось бы, Canon или Nikon должны достаточно оперативно на это отреагировать, но эти инертные компании, у которых во главе стоят такие староверы, очень долго тянули. То ли они просто жалели ресурсов на разработку нового байонета, то ли у них просто не было подходящих технологий для того, чтобы развивать это направление. В итоге, внезапно, в 2015 году появилась вторая после Sony компания, которая выпустила полнокадровую беззеркальную камеру. Это была Leica SL. Естественно, эта камера была слишком своеобразной, чтобы с кем-то напрямую конкурировать. Но она получилась достаточно необычной, интересной, поэтому я как раз про нее решил рассказать сегодня. К слову, инженеры Leica тоже срезали немного углы, как и инженеры Sony. И у тех, и других полнокадровый этот байонет был создан на основе уже имеющегося APS-C байонета. Sony использовала E-mount,
который стартовал еще аж в древних Nex'ах, а Leica взяла за основу свой байонет, который у них использовался, собственно, в TL, CL, вот этих вот камерах со сменными объективами, которые APS-C формата также. И вот лишь через несколько лет только Canon, Nikon смогли наконец выпустить свои полнокадровые беззеркальные камеры, и серия Nikon Z и Canon R, они уже стартовали на новом байонете, абсолютно новом, ни на чем не основанном. И это, конечно, более грамотное решение с точки зрения технологий. Ну а в конце того же года, 2018 знаменательного, Panasonic, Leica и Sigma объединились в единый, так сказать, союз, в котором они на основе L-маунта, вот этого новорожденного, стали делать свои полнокадровые камеры и также оптику под них. Ну что ж, сегодня мы рассмотрим достаточно подробно самую первую камеру на L-маунт Leica SL. Но сначала мы поговорим о ее спорной, неординарной, в чем-то прорывной, но местами немножко корявой эргономике. Первое, что ты ощущаешь, когда берешь эту камеру в руки, это тяжесть. Тотальная тяжесть. Она без объектива весит почти кило. Казалось бы, да, беззеркалки должны быть легкими, не крупными, но эта махина огромная и тяжелая. Если еще нацепить стекло помощнее, типа 2490, то комфортно ее сможет использовать только культурист или пауэрлифтер. Даже при том, что я использую ее вот с этим не сильно-то уж и большим фиксом от Sigma 50 f1.4 Art. Это первая камера, которая заставила меня всерьез задуматься о том, чтобы носить ее на разгрузке. В моем понимании тяжесть – это огромный минус, конечно же. Я слишком привык к премиальным компактам, миниатюрным камерам. Кому-то эта тяжесть может прийтись по душе, но не мне. Ну и все же эта тяжесть, она не из-за того, что Leica решила потроллить рынок беззеркалок, или там просто шутки ради сделала ее такой громоздкой, хотя и не без этого тоже. Корпус камеры просто сделан из цельного такого куска алюминия с толстенными стенками. Дизайн у камеры одновременно и брутальный, и такой минималистичный. Она выглядит просто, ну я не знаю, как какой-то слиток металла или просто кирпич. По-своему эта камера даже красива в таком каком-то техносмысле, наверное. Но, к сожалению, мысль дизайнеров немножко игнорирует анатомию человеческих рук. Очень, например, мне недостает выступа для большого пальца вот здесь. И ее хоть и можно удерживать, но если бы он здесь был, я был бы рад. Здесь вот какой-то минимальный выступ есть, металлический, но в него ты упираться-то не будешь. Это болезненно и неприятно. И к тому же можно случайно изменить настройку колесика, когда ты сюда упрешься. Плюс хотелось бы более какой-то изогнутый хват, а не просто вот такой здесь прямой угол, совершенно никак не соотносящийся с реальным положением пальцев для удобного хвата. Вот. Ну и здесь, опять же, хотя бы какое-то углубление было бы в рукоятке, но она просто под прямым углом идет к корпусу. Если прям подолгу ее не носить, то камера, в принципе, лежит нормально в руке, достаточно уверенно. Ну, это скорее из-за вот этой качественной очень резины, такой ребреной, я не знаю, как это назвать. Ну и вообще покрытие у нее достаточно надежное. Ну и общая масса достаточно большая, поэтому в руке лежит хорошо. Ну, носить в одной руке ее, например, какое-то продолжительное время, максимально дискомфортно. Я попробовал носить ее на кистевом ремне. Ну, не в смысле, что она болталась у меня на руке, а просто кистевой ремень на руку надел и вот так ходил. Ну, час я так смог походить, потом у меня просто начали болеть сухожилия всех пальцев, потому что, держать действительно просто некомфортно одной рукой. Эргономика управления здесь тоже довольно спорная. Я вообще не фанат такого чрезмерного минимализма, такого, я бы даже сказал, безоглядного. Последние камеры Fujifilm вообще прямо бесят тем, что они кнопки поубирали по максимуму с корпуса. Прям это, раздражает. Но тут Leica тоже соригинальничала, и все получилось не так плохо, как могло бы показаться при беглом взгляде. На ее корпус, я имею в виду, взгляде. То есть смотришь, вроде кнопок-то совсем чуть-чуть, но тут они местами выкрутились все же. Здесь, например, нет колесика режимов, но зато есть, например, вот этот достаточно информативный экранчик.
неплохой такой, я так, насколько понимаю, электронными чернилами. Для того, чтобы менять режимы, можно нажать на заднее колесико, оно кликабельно, и вот здесь уже ты можешь после нажатия выбирать тот режим, который ты хотел бы. Ну, я вот предпочитаю приоритет диафрагмы. Повторно нажимаешь на колесико или просто ждешь, и оно обратно возвращается на исходную. По умолчанию у меня это колесико отвечает за изменение диафрагмы. Вот это крупное верхнее колесико, тоже с такими приятными щелчками, оно у меня отведено под экспокоррекцию. Настройки ISO я повесил на кнопку видео. Вот на эту. Тут, кстати, можно перепрограммировать все кнопки в меню, если что. Да, камера, конечно, пишет замечательное 4К видео, и даже у нее есть лог-гамма, но мне на это насрать. Сзади есть экранчик. Он, кстати говоря, сенсорный, то есть если куда-то жмешь, туда он фокусируется. Разрешение у него, конечно, не фантастическое, тут всего 1 000 000 точек. По краям этого экрана расположены 4 кнопки. Ну и жмешь их и получаешь доступ к разным функциям. Вот, например, на эту 2 раза нажимаешь, у тебя просмотр, ну сейчас изображения нет. Правую нижнюю, например, если нажать дважды, то можно поменять информацию, которая отображается на экране. Мне вот так вот с уровнем и третями удобнее. Ну, можно вообще все убрать к чертям. Левая нижняя грань отвечает за увеличение картинки. Можно довольно прилично увеличить, то есть, ну, например, при фокусировке вручную для вашего удобства. Ну а левый верхний вызывает меню. Меню поделено, опять же, на 4 сегмента, куда также быстро можно переключиться, нажимая на эти кнопки. То есть ты конкретно на кнопку нажимаешь и сразу же переходишь в определенный раздел меню, что тоже, в общем-то, неплохо. Перемещаться в нем можно, используя очень удобный джойстик, прекрасный маленький тактильно приятный джойстик. Резинка у него, конечно, такая, ну, я не знаю, насколько долго проживет. Единственное, что этот сосочек хоть и комфортный, но расположен достаточно далеко. То есть за ним прямо надо тянуться вот так пальцем. Расположили бы его они где-то или вот тут хотя бы, было бы вообще замечательно. Но он почти у самого видоискателя, тянешься прямо чуть ли не кончиком большого пальца туда. И, естественно, приходится второй рукой перехватывать камеру, потому что одной, ну, просто некомфортно, когда особенно объектив еще надет. В принципе, меню традиционно такое минималистичное, без каких-то там изысков у лейки. Но к нему у меня есть ряд претензий. Местами из-за дурацкого желания его минимизировать приходится слишком много его листать, потому что некоторые параметры имеют, например, ну вот здесь вот и еще здесь множество подпунктов. То есть они не выведены наружу, а тебе надо зайти в одно меню, под меню, потом еще под меню. Для того, чтобы сделать изначальное меню минималистичным. Ну, то есть, по сути, оно все равно громоздкое и ветвистое. Частенько не совсем интуитивно еще находятся сами настройки некоторые, и приходится их поискать. А местами они ну, как-то странно расположены. Отдельно, например, настройка ISO и настройка минимальных выдержек, да еще они разнесены в разные категории меню. Тогда как у всех там остальных камер, типа Sony, Olympus, Canon, они логично объединены в один и тот же пункт, где ты можешь и то настроить одновременно. Ну и не хватает вообще в целом как-то более каких-то тонких настроек. Вообще можно камеру, конечно, кастомизировать под себя неплохо, чтобы в меню не слишком часто заходить, но все же иногда кнопок на корпусе, на мой взгляд, не хватает. Ну, на этот случай есть, кстати, в меню пункт «Избранное», то есть ты можешь вот сюда забабахать то, к чему ты обращаешься чаще всего. То есть, но все равно тебе надо нажать на вот эту кнопку 2 раза, потом еще вот на эту 1 раз. То есть ты все равно 3 кнопки нажимаешь, хоть и достаточно быстро, и потом еще джойстиком выбираешь какой-то пункт в этом меню. То есть все равно какие-то, много действий лишних нужно сделать. Казалось бы, старались сделать интуитивно понятное, оно действительно понятное, но оно требует все равно большего количества действий, чем если бы это просто была, блядь, отдельная кнопка на корпусе. Вот эти вот веселые ребята, инженеры и дизайнеры, они, конечно, прекрасно понимают, что эту камеру никто не будет использовать одной рукой. Так что и рычажок включения они расположили слева, потому что в любом случае тебе придется вторую руку задействовать. Он утопленный, очень тугой, случайно его вообще не нажмешь. Тут же слева расположен такой нелепый какой-то горбик, но это GPS. Трекер, чтобы геотеги ставить на фото. Но я его, естественно, отключил, чтобы лишний раз он батарейку не высасывал. Имеется тут и Wi-Fi модуль, который достаточно
удобен для того, чтобы подсоединить свой телефон. Вот, например, я сейчас подключусь через приложение лейковское официальное. В моем случае я подключал камеру таким образом только с одной лишь целью, для того, чтобы управлять, собственно, настройками удаленно с телефона, для того, чтобы снимать что-то с нижних ракурсов, потому что у камеры экран не откидной, ну из-за этого тебе придется встать раком просто, например, или как-то раскорячиться, чтобы снять что-то с нижнего ракурса. Поэтому проще подключить просто телефон и не страдать, и управлять удаленно. Батарейка тут достаточно объемная, она довольно крупная и довольно интересно выдвигается. То есть ты нажимаешь здесь такой рычажок, она слегка выскакивает наружу, но не падает, даже если она у тебя в таком положении. Она там крепится. Нужно на нее слегка надавить, и тогда она выскакивает. Батарейка действительно хорошая, мне она прям понравилась. Я около 500-600 фото где-то сделал, и у меня она после этого только села наполовину. Так что, ну, я думаю, тысячонку фото в расслабленном режиме, в таком вот съемке, как у меня, вполне реально из нее выдавить. Для такой камеры это очень неплохой результат. При этом она также, естественно, влагозащищена, тут никакой крышечки нет. Сама батарейка просто обладает такой юбочкой по краю. Ну и вставляется просто банально, туда ее втыкаешь и все. Ну вообще камера в целом достаточно имеет монолитную конструкцию, очень круто защищена, не боится ничего там, ни дождя, ни снега, ни грязи, там, ни говна, и в общем все нипочем. Это не призыв дрестать жидко на лейку, но как бы сам факт, что с ней вряд ли что-то случится, даже если вы так сделаете. Справа под крышечкой находится двойной слот для карт памяти. Причем первый слот поддерживает карты быстрого формата UHS 2, поэтому я туда, собственно, ее и ставил. Почему-то слева разработчики сделали здесь не крышечку, а резинку. Я сомневаюсь, что вообще, конечно, лейка способна пожлобиться. Конечно, резинка это неплохая, она там плотная, резинка качественная, но я просто ненавижу резинки на самом деле на камерах, потому что это не пластик и не металл, и резина, очевидно, вот эта вот, она все равно деградирует со временем, и она как-то начнет изгибаться, пузыриться и так далее, придется ее, менять и заниматься лишними действиями, вместо того, чтобы здесь просто было изначально крышечку сделать. Под ней здесь находятся все слоты подключения, здесь есть полноценный HDMI, здесь есть USB 3.0, на самом деле не скажу, что сильно быстрый, хотя я много десятков гигабайт скидывал, может из-за этого мне показалось, что медленно. Также, что интересно, тут есть синхроконтакт для вспышки, такой классический вариант. И есть вот такой разъем для переходника, куда можно уже подключить любые другие аксессуары, там и наушники, микрофоны и прочую лабуду. Но если вы прям видеографом захотите стать, который снимает на лейку SL. Стоит отдельно поговорить про вот этот прекрасный, без сомнения, вообще великолепный видоискатель. Это был первый в мире настолько четкий EV. У него разрешение 4,4 миллиона точек. Это сейчас у Panasonic там по 5 миллионов и у топовых Sony там по 9 миллионов. Ну, как бы для тех лет, когда она вышла, то есть в 2015 году 4,4 миллиона, это было просто фантастическими цифрами. Еще Leica прикольно сделали диоптрийную коррекцию. Обычно это какое-нибудь тут с краешка невзрачное колечко около EV. Но тут они сделали огромное кольцо вокруг видоискателя, и вот оно вот здесь вот очень туго так настраивается от +1 до -3. Ну, я тут на -1 укрутил, и мне на нем вполне комфортно, все четко видно. Я думаю, что странно это будет звучать, но после того, как я поковырялся во всех этих недостатках, каких-то сомнительных эргономических выкрутасах, хочу сказать, что этой камерой хочется пользоваться, хочется на нее снимать, потому что это необычно и интересно. Пусть многие тонкости настроек прятаны куда-то в меню, но Leica достаточно умная. Я имею в виду, в смысле, сама камера достаточно умная, не ее разработчик, но они тоже не дебилы. Поэтому она традиционно позволяет не сильно беспокоиться о настройках, и очень многое тут и правда можно доверить ее автоматике. Сейчас главное также обязательно озвучить то, что тут L-Bayonet. Насколько я понимаю, он является всего лишь апгрейдом
T-байонета под APS-C. Он не очень большой. На него, кстати, встают без проблем, без каких-то переходников обычные стекла T. Прекрасно на нем работают. Но, правда, в кроп-режиме получается всего 10 мегапикселей, так что это не особо интересно. Но, как факт, это вполне реалистичный сценарий применения. То есть их можно поставить, и они будут работать и снимать. Если вы любитель ручной фокусировки, то можно через переходник поставить M стекла. Есть переходники и под R. Те сейчас относительно дешевые. Правда, я и не сторонник пленочных объективов на цифровых фотиках. Мне кажется, результат будет не особо впечатляющий. Но, что гораздо важнее, к L-байонету присоединились Sigma и Panasonic. Ну и выходит, что теперь не обязательно покупать на SL стекла за 500 000. Так что есть очень доступные объективы от Sigma. Те же Art стекла, вот как у меня в данный момент подсоединено сейчас 50 f1.4, просто сразу без переходника L-байонет. Sigma, для нее это тоже родной теперь стандарт. Очень приятные компактные стекла от Sigma Contemporary, тоже дешманские. Ну и у Panasonic есть недорогие зум-объективы под эту систему сейчас. Мне камера досталась только с одним объективом, 50 мм Art от Sigma. Я, конечно, не спорю, что объектив прям отличный, хороший, но полтинники я не очень-то люблю. Так как это не слишком универсальное фокусное расстояние, на мой взгляд. То есть оно висит где-то посередине между каким-то портретным фокусным и между широкоугольным. И вот это вот золотая середина, казалось бы, но мне в нем крайне неудобно. Для стрита, на мой взгляд, оно, пожалуй, слишком узковато. Я все же люблю достаточно близкий контакт с объектами съемки. А для портрета оно, наоборот, широковато чуть-чуть. Но, в принципе, на него можно с некими оговорками все же снимать портретики. В основном мои страдания были вызваны тем, что мне приходилось от объектов съемки постоянно отбегать подальше. Я не очень люблю это. Приходилось, в общем, отходить от всего, что я снимаю, чтобы получить наиболее разнообразные картинки для этого обзора. В идеале, конечно, камеру нужно было бы обозревать с родным китовым, если можно назвать китовым такое дорогущее стекло, которое стоит как автомобиль. Это 2490 от самой Leica. Но это было бы, наверное, еще более тягостно для меня, потому что сама по себе камера тяжелая, а этот объектив огромный, громоздкий, тоже тяжеленный, я бы запарился, честно говоря, его таскать. У меня просто к полтиннику душа не лежит, а так в целом я не скажу, что прям чудовищно страдал. В общем, использовал только 50 мм я в этом обзоре. Ну, чем уж богаты. По качеству картинки, как художественному, так и чисто оптическому, у меня к нему вообще никаких претензий нет. Он прекрасно работает, у него все здорово, всякие там дисторсии, не знаю, хроматические операции, все это у него абсолютно прекрасно исправлено, никаких дефектов в картинке я не замечал. На открытой диафрагме у него очень красивая бокешка, на прикрытой диафрагме у него охрененная резкость. С этим точно никаких вопросов нет. Но что касается картинки, которую выдает полнокадровый вот этот вот сенсор, установленный в Leica, он на 24 мегапикселя, и с картинкой, в общем-то, не все однозначно так. Сенсор здесь установлен такой же, как в Leica M10 и как в Leica Q. И по нему сразу же видно, что это тот же самый сенсор, что используется в самых первых камерах Sony Alpha 7. Я прекрасно помню, какие были особенные цвета на лейках M-серии, когда они использовали CCD-матрицы от Kodak. Также я прекрасно помню, какие были даже у камеры APS-C формата, которую я обозревал, Leica X2. У нее хоть и стоял CMOS сенсор, но там все равно были особенные цвета, очень необычный, неординарный баланс белого. На новых же Leica заметно довольно серьезное ухудшение в этой области. Я не скажу, что цвета прямо стали чудовищные, но просто они стали хуже, чем были раньше. Раньше они были просто фантастически охрененные. Сейчас же баланс белого как будто немножко отупел. Например, в некоторых сценах он отображает свет зеленым, хотя на самом деле фактически он был
ярко-желтым. В солнечную погоду он грешит тем, что делает картинку значительно холоднее, чем того требуется. Ну, этим же грешили, в общем-то, и ранние соньковские наработки. Вообще создается ощущение, что камера не особо любит теплые тона. Она зачем-то, теплые оттенки старается сделать какими-то более блеклыми, более невзрачными. Не знаю, почему и как так получается, но все настройки автобаланса белого стояли просто по умолчанию, я ничего не менял. И на посте потом теплые тона довольно сложно реанимировать. Я, конечно, постарался в большинстве снимков сделать картинку чуть более приятной, такой, как она, по возможности, такой, как она выглядела в реальности. Со скинтоном тоже немножко беда, что лица, что вообще человеческая кожа в кадре частенько принимает розоватые оттенки, чего вообще быть как бы не должно. То есть она фактически не выглядела такой розовой, но в камере почему-то получается вот такие, я не знаю, поросячьи или там лососевые цвета, как это там называют обычно. Но чаще кожа, конечно, получается вообще какой-то, никакой, невзрачный, как это было, в общем-то, например, на Sony RX1R, которую я недавно обозревал. И когда я говорю о цветах, я, естественно, говорю только о цветах в RAW, потому что JPEG у Leica, как всегда, крайне ущербные, там просто полное говно с цветами. В JPEG картинка еще более блеклая, у нее за каким-то хреном задирается контраст, цвета вообще напрочь выбиваются и исчезает в них детализация. Вот, пожалуйста, несколько примеров для понимания того, о чем я вообще говорю сейчас. Ну, а так в большинстве ситуаций у Leica, конечно, получаются вполне удобоваримые цвета, но такие, не скажу, что шедевральные, просто с пивом потянут. Ничего выдающегося или хотя бы чего-то такого необычного, как выдавала ранее Leica, здесь уже, конечно, к сожалению, большому моему, не осталось. К слову о сенсорах Sony и их цветах. Вообще, даже сама Sony уже в своих камерах добилась гораздо более приятных цветов, начиная, наверное, пожалуй, с Alpha 7 M3. Тут же стоит более старая матрица, и похоже, что просто поленились как немножко доработать алгоритмы обработки изображения. Но зато, кстати, здесь полностью побежден муар. От него довольно сильно страдали ранние камеры Sony, та же вот Sony RX1R, про которую я уже упоминал не один раз здесь, она тоже грешила муаром почти что на всех снимках он был вообще. То есть, как только Sony убрали антиалязинг фильтр, который стоял перед матрицей, они как-то не потрудились сделать так, чтобы все-таки процессор немножко обрабатывал это. Но в более современных сенсорах здесь уже сама форма микролинз на матрице изменилась, что поспособствовало уменьшению муара. Плюс и процессор стал гораздо мощнее, он производит более грамотный демозаик. За все время использования Leica SL я смог получить только одну картинку, где есть муар. Одну из сотен и сотен фотографий, которые я сделал. В любых других ситуациях, какой бы детализированной картинка ни была, насколько бы резким объект не был, у меня таких дефектов больше не происходило. Также эта матрица довольно хороша в ночи, чего, в общем-то, и ждешь от полного кадра. Стабилизатора здесь нет ни на матрице, ни в этом объективе, который я использовал, так что я просто поставил минимальную выдержку 1/60 секунды, чтобы, уже наверняка избежать смаза, и пошел ночью поснимать немножко на авто ISO установленных. Я поставил от 50 до 6400. Сейчас картинка, наверное, в камере меняется, потому что мне лень подходить к ней и менять настройки, потому что у меня свет сейчас шел от окна, и облако закрыло солнце. И я просто сейчас за шторами сижу, поэтому у меня лицо выглядит темнее гораздо. Но я попробую на посте как-то это поправить. Вернемся к рассказу о высоких ISO. Собственно, на ISO 3200 в большинстве случаев получается очень хорошая картинка, вполне сносная, ее даже можно вполне себе редактировать. На 6400 кадры иногда получаются неплохие, но гораздо реже. То есть 6400 уже это такое, граница, на которой камера способна хоть что-то выдать еще. Также у камеры есть серьезный минус по динамическому диапазону в области светов. Цвета просто не очень хорошо тянутся. Они, в принципе, и днем тянутся не то чтобы фантастически, но в ночи, особенно когда ISO поднимается, динамический диапазон там все-таки скукоживается, и из-за этого цвета тянутся уже довольно паршиво.
Тени, в принципе, тянутся неплохо даже на высоких ISO. Но света выбиваются часто безвозвратно. Еще во время вот этих моих ночных тестов камера вызвала у меня фрустрацию тем, как она подавляет шум на длинных выдержках. То есть эту функцию в камере в настройках вообще нельзя отключить. И когда я снял на максимально возможной выдержке в 60 секунд фотку, я наблюдал потом после ее получения на экране камеры также надпись такую, что идет обработка изображения. Тоже минуту, я причем не шучу, она реально минуту обрабатывала одну фотку. Кстати, раз уж мы заговорили о ночной съемке, камера фокусируется очень неплохо в ночи. Автофокус здесь хоть и только контрастный, но он взят, к счастью, не от ранних Sony, а от Panasonic. А Panasonic, как мы знаем, не испытывает больших каких-то проблем при фокусировке, ну, фотографии, по крайней мере. Видео, конечно, да, иногда он скачет на задний план, начинает линзы гонять туда-сюда, но именно вот при фотографировании он фокусируется достаточно уверенно. Благодаря очень хорошим умным алгоритмам фокусировки камера достаточно уверенно, шустро фокусируется. У меня с ней вообще промахов никаких не было. Я прекрасно успевал сфотографировать даже достаточно активно двигающиеся объекты. Там и чайку на лету можно сфоткать, настолько быстрый фокус, и какую-нибудь внезапно вспыхнувшую драку на улице можно сфотографировать. Благодаря этому очень неплохо получается снимать на нее стрит на ходу, хотя эта камера, конечно, громоздкая, здоровенная, ее не то чтобы незаметно, ее видит любой, на ней еще огромная надпись «Лейка», но человек просто не успевает на нее среагировать. От тебя просто никто не успевает убежать, как-то закрыться или скрыться. У меня только в ночное время, когда я снимал, один человек успел закрыть лицо рукой, когда я его фотографировал. Ну, камера чуть-чуть помедленнее была в ночи. Ну и при этом, кстати, у камеры довольно тихий затвор. У нее, конечно, есть электронный затвор, но там настолько серьезный роллинг шаттер, что скорость считывания все-таки смотрится не особо высокая. Поэтому я использовал все-таки механический только затвор. И традиционно для камер Leica он сконструирован просто чудесно. Он тихонечко издает небольшие легкие щелчки. Никаких громких таких шлепков, как будто ты передергиваешь автомат, как есть на Соньках, например, Альфа 7. Тут такого нет. Как я уже упоминал, антиалязинг фильтра здесь перед матрицей нет, и поэтому картинка может похвастаться просто-таки звенящей резкостью. Прекрасно передаются даже самые мельчайшие детали. Я внезапно для себя обнаружил, что Leica SL в сочетании с Sigma 50 мм Art очень хорошая комбо для того, чтобы снимать котиков. Но при открытой дырке бакешка позволяет прекрасно выделить вот этот пушистый объект съемки. Тач-интерфейс позволяет тебе точно ткнуть пальцем в нужное место, чтобы сфокусироваться четко котику на глаз. Также можно и задействовать джойстик. Но фокусное расстояние 50 мм не заставляет их убегать в панике. Не одними котиками мы богаты, песики тоже отлично получаются на этот фотоаппарат. Будь у меня стекло пошире, я, возможно, смог бы раскрыть и пейзажный ее потенциал, но в данном случае уж что смог, то выдавил по пейзажам, можете полюбоваться. Также на эту камеру отлично получаются всевозможные объекты, достаточно пассивные, типа зданий, каких-то, может быть, автомобилей. Единственное, что динамический диапазон уже по современным меркам полного кадра немножко узковат, но все еще очень достойный. Ну что по итогу можно сказать? Камера не лишена достоинств, но и каких-то отталкивающих мелочей, каких-то небольших косяков в ней тоже довольно много. Мне хватило для того, чтобы понимать, что такая камера мне, например, не нужна была бы. Даже при том, что на Leica SL теперь можно поставить достаточно крутые и при этом демократично стоящие объективы от Sigma и от Panasonic.
И я все еще считаю это не очень-то обоснованной покупкой, я бы такую камеру себе не хотел. Но тут даже вопрос, конечно, не в цене, я просто не люблю большие, огромные какие-то громоздкие тяжелые камеры. Если для вас ее огромный вес терпим, и вам нравится чувствовать, что у вас в руках прям вещь, то можно, в принципе, ее и взять. Она все еще очень хороша, все еще очень неплоха. На вторичке, я думаю, можно ее найти уже даже за вменяемые деньги какие-то. Меня также не особенно впечатлила работа с цветом у данной камеры. Но это по сравнению с предыдущими камерами Leica, там цвета были вообще волшебные. Здесь же, конечно, приходится гораздо больше проводить времени на посте, чтобы добиться хоть какого-то удобоваримого результата. Впрочем, что-то мне подсказывает, что любители Leica чаще всего просто переводят картинки в ЧБ для того, чтобы их высеры казались значительнее и интереснее. И если снимать в ЧБ, кстати говоря, к ней вообще вопросов гораздо меньше становится. В ЧБ получается отличная контрастная картинка. У меня есть несколько вот кадров неплохих. ЧБ у нее получается просто классная. Кстати говоря, в недавней Leica SL2 было исправлено немало косяков, которые были в первой их версии. Навскидку для примера могу вспомнить несколько вещей. Например, появилось несколько дополнительных программируемых клавиш, появилось небольшое углубление с внутренней стороны хвата для более уверенного удержания. Появился также стабилизатор на матрице. Но не стоит забывать, что Leica SL2 это та же абсолютно камера, что Panasonic S1R. Только это та же самая камера, которая дороже стоит почти в 2 раза из-за того, что на ней есть красная точечка. Но при этом управление у Leica SL слишком своеобразно, и оно может показаться кому-то гораздо менее удобным, чем у того же Panasonic. В первой Leica тоже, естественно, собрана солянка из технологических каких-то вещей, позаимствованных у других производителей. Например, матрица у нее от Sony, там интерфейс, система фокусировки и некоторые другие мелочи от Panasonic. Наверняка чудесный видоискатель, который с самым высоким разрешением мог похвастаться на тот момент, у них тоже сделал какой-то подрядчик. По моему скромному мнению, я, естественно, могу ошибаться, я всех деталей не знаю, но Leica здесь, скорее всего, разрабатывала самостоятельно только внешний дизайн и также, наверное, разрабатывала все-таки затвор, потому что он прям тихенький-тихенький и отличается очень сильно от любых наработок, что у Sony, что у Panasonic. Но так как эта Leica по цветам не особо-то отличается от Panasonic или Sony той же, я особого смысла в ее приобретении для себя лично не вижу. Но нельзя исключать такую вещь, как выпендреж. То есть все-таки эту лейку можно использовать и дополнительно как статусную вещь, чтобы показать, что ты богат, крут, успешен. Надеюсь, не сложилось впечатление, что я как-то хейчу камеру, потому что она просто нормальная. И это как бы ее является, в общем, недостатком, скорее всего, потому что она не ужасная и не великолепная. Она просто нормальная, ею можно пользоваться, на нее можно снимать. Это просто обычная, неплохая, в общем-то, камера. Но я все же немножко негативно о ней отзываюсь по причине того, что в ней слишком много каких-то недоработок, даже в каких-то совсем уж мелочах, которые для меня, на самом деле, крайне важны. Ну ладно, будем закругляться. Не забудьте, пожалуйста, поставить лайк и нажать кнопку «Подписаться», потому что увеличение числа подписчиков – это именно то, что меня мотивирует продолжать действовать дальше. Я думаю, можно заметить, что ранее я выпускал гораздо реже обзоры. Сейчас я стараюсь выпускать видео гораздо регулярнее. Хотя бы один раз в неделю у меня выходит новое видео. Неважно на какую тематику, но я обязательно что-то выпускаю. Ну а сейчас тогда до новых встреч. Пока.